Привет, с вами снова я, Кристина, и сегодня я бы хотела вам показать кошелек, который я купила из магазина «Все по 37». Да, он не особо, конечно, идеальный. Вот так он выглядит. Шахмат. Черно-серо-белый шахмат. Тут такая стальная штучка. Она открывается. Вы тут видите логотип Monster High и штучки, в которые можно вставлять всякие фигурки, короче. Блин, у меня все эти фигурки вылезли. У меня есть карта полушки, которая уже давно истекла. Слон Цветов, Котофей, Монбукет, Сбербанск, Эльдорадо, короче. Группа компаний Нека и ремонтовая скидка. Но мне без скидки можно, потому что моя бабушка в ремонте обуви работает. Мне без скидки можно. У меня вот стоит карточек. Я их храню в верхнем отделении, потому что если ставить сюда, они все равно попадают вот сюда. Так что, честно, я сюда ложу и все. Вот так выглядит кошелек изнутри. Тут можно мелочь хранить, как я храню. Видите, мелочь. Закрывается и хорошо открывается. Здесь есть два отдела. Здесь отдельчик. И вот здесь отдельчик. Ну еще есть здесь отдельчик. У меня здесь лежат кошечки. Кошечки 50 рублей. Настоящие. И все мы складываем на место. Закрываем на вот такую ленточку. И с вами была я, Кристина. Всем пока. С вами была я, Кристина. Подписывайтесь на мой канал. И ставьте лайки. И, ну, точнее, пальцы вверх или нет. И